Привет, друзья! В очередной раз я вас приветствую на нашем канале Spinning Only. Сегодняшняя рыбалка будет посвящена ловле щуки на блесна и воблера, а также ловля микроджигригом на Печенежском водохранилище. Я уже сделал выводы и могу с вами поделиться всеми секретами, тонкостями ловли щуки, а также красноперки и окуня на Печенежском водохранилище. Давайте начнем по порядку. Итак, выплыли мы утром рано на лодке с папой. Решили начать ловлю щуки. Рыба держалась вся в камышах, мы выплыли, мы слышали, как щука бьет в камышах, а на чистую воду она выходить категорически не хотела. И приходилось ее выманивать с самых кустов. Для этого я использовал незацепляющие блесна. Блесна, значит, подобрал я по расцветкам. У меня разные блесна: белые, желтые, самодельные, заводские. И, как оказалось, вот лучше всех сработала вот такая вот белая блесна. Это самодельная блесна, весом она около 10 грамм. Форма такая вот атом. Белая, и она такая блестящая. Здесь стоит один крючочек, и она сделана как незацепляйка. И на эту блесну я и поймал свою первую щуку. Пацак готов. Пацак, ты готов? Да, вкус завела. Ниже, ниже наклоняй, ниже. О, какая щука, гля. И погрыть она. И две щуки я поймал вот на такой воблер. Это воблер Касадака Интра. Я его перекрасил в такой вот лимонный заметный цвет. То есть вода мутная. И вот этот воблер я его твичинговой проводкой резкой постоянно я подыгрывал им и спровоцировал две щуки на атаку. Они взяли очень жадно, заглотили воблер. Практически хорошо заглотили. Я использовал поводок флюорокарбоновый 0,55. На нем остались зубы, но не срезала. Интеч флюорокарбончик отлично отработал. Советую. Качество недорогой флюорокарбон, хорошего качества. Опа! На свечу. Щупачочек. Да в воду опустишь, пацак. Держи в воде. А теперь бери. Сработал воблер Касадака Интра в лимонном цвете. Такая, кило 200, кило 300 щучка. Щука с кустом. Или может уже просто куст. Пока не пойму. Щука, по-моему, там. В пасти воблер. Вот так готов. Ух ты. Давай. Все, отлично. Фух, есть. Воблер. Воблер. Ну, в общем, половили мы щуку утром. В обед вышло солнышко. Щука уже стала неактивная. И я решил продолжить ловлю на микроджигриг North Island. Поискать, значит, красноперку на водохранилище. Красноперку мы быстро нашли. Ветра практически не было. Мы вышли в один мелководный залив, в котором кусты поднимались под самую поверхность, и над ними кружились маленькие стрекозки. И тут мы увидели выходы красноперки. Я поставил микроджигриг 0,2 грамма. Сейчас я вам поближе все это покажу. Вот такие крохотные микроджигриги 0,2 грамма, друзья. Кусочек маленького съедобного червяка, и вы всегда будете с уловом. И поклевки начались, друзья, на каждом забросе. Именно за счет того, что очень легкий вес джигрига, 0,2 грамма, друзья. Эта приманочка очень-очень медленно падала. Она зависала в толще, очень медленно тонула. Мне достаточно было сделать один оборот, чтобы она пошла. И красноперка ее сразу находила и ела. Окунь и красноперка клевали просто бомбически. Поставил одну из самых маленьких мормышек North Island джигриг. Вот такую крохотную. Насадил
искусственную кусочек червяка. И хочу попробовать половить красноперку. Есть. Такая вот красноперка. Здесь на водохранилище ловля отличается от речной немножко. Резвая. Здесь на водохранилище рыбка покрупнее, чем на речке. Вот по таким всплескам обычно я нахожу рыбу. Я увидел всплеск, делаю заброс в это место и сразу поклевка. Это мелкая рыбка. Среди красноперки проскакивают и окунишки. Они вместе ходят. Мелкая красноперка. Самая крохотная мормышечка. Крючок Exciter стоит. Японский крючок. Хорошего качества. По качеству ничуть не хуже, чем фирма Decoy. Многие спрашивают, почему не ловить на поплапопер. Я вам скажу, вот поплапопером вы не облавливаете такую акваторию, как вы облавливаете именно вольфрамовым джигригом. Мормышка падает до дна, и вы облавливаете от поверхности до дна всю акваторию и находите тот участок, на котором стоит рыба. А поплапопером вы именно верхний слой только облавливаете. И какой еще минус поплапопера? Он крутит нитку. Я вот заметил, тоже я раньше ловил на поплапопер. Часто бывает, что после него нитка крутится и потом начинаются петли, сбрасывает она. А вот с мормышкой такого нет. Ну и также кайфа на вываживании больше доставляет такая ловля, когда на легкую такую мормышечку садится рыба. Это намного интересней. Не забывайте с собой брать поляризационные очки, потому как они очень хорошо помогают при ловле красноперки. Вот, пролетел окунь. Окунечек клюнул. Вот сейчас прямо передо мной, буквально в 2 метрах, вот стоит стая огромных. Такая огромная стая красноперки. Вот я могу прямо сейчас делать просто опускание этого джигрига и успешно ловить рыбу. Подыграл в толще. Там и окунь, и красноперка. И клюют. Так, очень мелкие окуня. Сейчас я ловлю на один из самых легких весов. Это 0,2 грамма вольфрам. Кстати, я его бросаю. Так вот, если бросить на 0,3 нитки, метров на 10 я его забрасываю. Но чем меньше вес, тем больше шансов, что вы поймаете рыбу. Потому как легкий вес, он падает медленно, зависает в толще, и рыба его хорошо ест. А если будет тяжелый грузик, скажем, полграмма,
Уже тяжелее поймать рыбу. Вот пока что еще ни одного холостого заброса не было. Вот. Так, кунишка. Кунишка позарился. Здесь на водохранилище нам не нужна живая насадка, кузнечик там или опарыш. Просто кусочек обычного силиконового червячка какого-то маленький, и все. Рыба реагирует на падение. Окунь. Пока. Сейчас посмотрим. Вот увидел кустики. Подповерхностные кустики, на которых обычно садятся небольшие стрекозки. И там их поджидает красноперка. Сделал только забросик и сразу поклевка. Кидаем. Ждем и тянем нашу рыбу. Вот это неплохая. Золотистая такая. Вот. Я не прогадал. Есть. Опа. На вертикальном опускании поймал. Там малыш совсем маленькая. Когда солнышко выходит, красноперка активизируется. Потом как вылетают все стрекозки, и она их там пасет. Я был очень доволен рыбалкой. Утром щука, в обед, когда уже щука не ловилась, отлично половил красноперку. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, оставляйте, пожалуйста, комментарии, ставьте лайки, дизлайки. В общем, комментируйте наши ролики и пишите, что вам нравится, что вам не нравится, какую вы хотели, чтобы я половил рыбу для вас. В дальнейшем будем стараться и подстраиваться. Всем спасибо, до новых встреч!